Друзья, у нас очередная новинка. Вот что мы так долго ждали. Это горчичный гель для нашего тела. 97% натуральных ингредиентов. Заметьте, не содержит экстракт перца, который раздражает кожу. Подходит даже самым маленьким деткам, является альтернативой тем самым нашим горчичникам из детства. Здесь идет пихтовая живица, экстракт горчицы и камфора. Мягко прогревает, усиливает наш иммунитет, помогает выздороветь. Здесь очень классный бленд эфирных масел и экстрактов растений с антисептическим действием. Просто нанести на кожу, укутайтесь в одеяло, и вы прогреете все тело. Подходит те, у кого кашель. Друзья, уникальный просто гель. Всем рекомендую, особенно в зимний период. Можно использовать и для занятий спортом, натереть ноги после переохлаждения. Ну, просто обширнейшее действие. Классный продукт от компании Sabrin Wellness.